أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Аллах, нет Бога достойного поклонения, кроме Аллаха, является основой таухида, единобожия. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: Всевышний Аллах запретил огонь ада для того, кто, желая его довольства, произносит калиму «Ля иляха иляллах». Одним словом, человек становится наследником милости Всевышнего Аллаха, искренне произнося калиму «Ля иляха иляллах». Как изрек посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, огонь ада становится для такого человека запретным. Это наставление принесли все пророки. Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Самые лучшие слова, которые были даны мне и предыдущим пророкам, это слова «Ля иляха иляллаху, вахдаху ля шарика ляху». Нет Бога, достойного поклонения, кроме Аллаха, и у Него нет сотоварищей. Это учение было передано всем пророкам. Однако, к великому сожалению, последователи этих пророков забыли это учение. Мы являемся счастливыми людьми, поскольку Всевышний Аллах присоединил нас к умме посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и одарил нас посредством него совершенным учением, которое уничтожило ширк, предание Аллаху сотоварищей. Всевышний Аллах передал нам истинное учение о таухиде и единобожии и исправил наш будущий мир. Одним словом, теперь наследником единобожия может стать тот, кто признает истинное единобожие и будет поступать согласно его учению. Помимо этого, он обретет ходатайство посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: В судный день в отношении ходатайства счастливым окажется тот, кто с искренним сердцем произнесет калиму «Ля иляха иляллах».
दिली शफात के एतबार से लोगों में से सबसे ज़्यादा खुशबख्त शख्स वो होगा जिसने अपने खालिस दिल То есть в его словах нет мирского вмешательства, и он произносит эту калиму только ради Всевышнего Аллаха. बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात के लिए खालिस दिल के साथ ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार है जिसमें दुनिया की मलौनी ना हो। Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, является последним и совершенным пророком. आपकी शफात का हिस्सेदार होगा। आप Всевышний Аллах даровал ему статус ходатайствующего, и верить в него является обязательным. ने शफात का इख्तियार दिया। आप Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: हुक्म के मुताबिक ज़रूरी है если какой-то человек засвидетельствует калиму «Ля иляха иляллах, Мухаммадар Расулюллах», недостойного поклонения, кроме Аллаха, и Мухаммад его посланник, कोई शख्स ऐसा नहीं Всевышний Аллах запретит для него огонь ада. ला इलाहा इल्लल्लाह और मोहम्मद रसूलुल्लाह की गवाही दे मगर अल्लाह ताला उसे आग पर हराम कर दे। एक जगह खारी Одним словом, теперь признание единобожия невозможно без признания последнего и совершенного пророка, мир ему и благословение Аллаха. आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह ताला के आखिरी और कामिल नबी होने के इकरार के बगैर मुमकिन नहीं। Посредством посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ширк был уничтожен полностью. जिन्होंने अपनी उम्मत में Всевышний Аллах и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выразили свою непричастность к тем, кто хотя бы малейшим образом причастен к ширку. तौर पर बेदारी का ऐलान फरमाया जो किसी भी रंग में Тем не менее, среди мусульман еще есть люди, совершающие тайный ширк, который запрещен Всевышним Аллахом и посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. जो इस किस्म के Мы, мусульмане Ахмади, являемся счастливыми людьми, поскольку Всевышний Аллах даровал нам возможность уверовать в имама времени, который глубоко разъяснил для нас повеление Всевышнего Аллаха. कि हमें अल्लाह ताला ने Он также разъяснил нам мудрость калимы «Ля иляха иляллах». और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम सादिक के मानने की तौफीक अता फरमाई। В связи с этим сейчас я хочу обратить ваше внимание к некоторым цитатам из писаний Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, खोलकर उनकी गहराई और в которых он глубоко разъяснил мудрость калимы «Ля иляха иляллах». ला इलाहा की गहराई के बारे में И нам необходимо анализировать себя, изучая его учение. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाम के बारे में भी हमें बताया। इस अपने सिलसिले में हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के बाद इक़्तिबासात पेश करूँगा। Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: Всевышний Аллах сам дал толкование аята Священного Корана: हमें भी इस मज़मून की गहराई को समझते हुए «Сегодня я довел вашу религию до совершенства». हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अल्लाह ताला ने अपने फरमूदा अल-यौमा अकमलतु की तशरीह आप ही फरमा दी। Для того, чтобы стать совершенным, учение должно обладать тремя свойствами. Первое его свойство, корень которого прочен. पहला था Второе свойство, вершины его в небе. मजबूती से Третье свойство, оно приносит плоды свои в каждое время. समा कि उसकी शाखें आसमान की बुलंदी तक पहुंची हुई हैं। तीसरी निशानी तोती ओकोल लहा कुल्लाहीन Одним словом, ислам – такая религия, которая соответствует всем этим трем критериям. इस्लाम ही वो दीन है जो इस Далее Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: बहरहाल असलुहा साबित Первый признак веры – это калима «Ля иляха иляллах». Это доказывает, что корень веры очень прочен, и об этом признаке подробно повествуется в Священном Коране. Если я дам описание всех этих доводов, получится большая книга. असलुहा साबितुन Однако здесь, в качестве примера, я опишу лишь некоторые доводы.
इसको इस कदर बस्त से कुरान शरीफ में जिक्र फरमाया गया है कि अगर मैं तमाम दलाइल लिखूं तो फिर चंद जुज में भी ख़त्म ना होंगे. В Священном Коране во второй части суры Аль-Бакара Всевышний Аллах изрекает: जैसा कि एक जगह यानी सिपारा दूसरे सूरह बकरा में फरमाया कि इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्दि वख्तिलाफिल लैलि वन नहारि वल फुल्किल्लती तजरी फिल बहरि बिमा यनफ़उन नास वमा अंज़लल्लाहु मिनस समाई मिन माइन फ़अहया बिहिल अर्ज़ बअद मौतिहा वबस्स फ़ीहा मिन कुल्लि दाब्बत वतसरीफ़िर रियाह वस्सहाबिल मुसख्खर बैन अस्समाई वल अर्ज़ि लआयातिल लिक़ौमिन याक़िलून. «Воистину, в сотворении небес и земли, и в смене ночи и дня, и в кораблях, которые плавают по морю с тем, что дает людям пользу, и в воде той, которую Аллах ниспослал с неба, которую затем Он оживил землю после смерти ее, и распространил по ней всяких животных, и в смене ветров, и в облаках, подчиненных между небом и землей, несомненно, знамения для людей, которые разумеют». Обратите внимание, как в этом аяте Всевышний Аллах посредством закона природы привел довод в отношении закона веры. То есть, наблюдая за таким творением Всевышнего Аллаха, как земля и небо, человек узнает о том, что у этих творений есть единый, совершенный и мудрый Создатель, который ниспосылает своих посланников. Вся эта его система и его творения ясно доказывают, что они были созданы не сами по себе. Напротив, у них есть Создатель, обладающий такими качествами, как всемилостивый, милосердный, всемогущий, единый, у которого нет сотоварищей, вечный, мудрый и в совокупности обладающий всеми наилучшими качествами, и Он также способен ниспосылать откровения. Одним словом, калима «Ля иляха иляллах» создает не только мысли о божественности Всевышнего Аллаха, но и укрепляет веру в то, что наш Бог единый, вечный, Создатель всех творений. Он контролирует всю систему этой Вселенной. Мы должны обращаться к Нему со всеми своими нуждами. Если человек обладает верой, которая не смешана с ширком, то это будет такая вера, о которой посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: Всевышний Аллах запретил огонь ада для того, кто искренне произнесет калиму «Ля иляха иляллах». Далее Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: относительно просьбы о помощи следует помнить о том, что эта привилегия принадлежит только Всевышнему Аллаху, и на этом настаивает Священный Коран. Тебе одному мы поклоняемся, и к Тебе одному взываем о помощи. Сначала Всевышний Аллах сообщил о таких своих Божьих качествах, как Владыка, Всемилостивый, Милосердный, Властитель Судного Дня. Затем Всевышний Аллах научил мольбе: Тебе одному мы поклоняемся, и к Тебе одному взываем о помощи. То есть мы поклоняемся только Тебе одному и просим помощи только у Тебя одного. Из этого становится ясным, что помощь следует просить только у Всевышнего Аллаха. Помимо Всевышнего Аллаха, ни один человек, животное, птица, ни на земле, ни на небе не имеет такой привилегии. Да, во второй степени, в виде отражения, это право было дано святым и тем, кто имеет связь с Богом. Нам не подобает выдумывать что-либо от себя. Напротив, мы должны находиться в пределах наставлений Всевышнего Аллаха и посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Это называется прямой путь,
И эту истину можно хорошо понять из калимы, свидетельства «нет Бога, достойного поклонения, кроме Аллаха, и Мухаммад его посланник». Из первой части этого свидетельства мы узнаем о том, что любимым, желанным и тем, кому поклоняются, должен быть Всевышний Аллах. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: Всевышний Аллах всегда оказывает помощь своему таухиду, единобожию, и это его вечный закон. Главная цель всех пророков заключается в удалении людей от ширка и в призыве их поклоняться единому Богу. Они желали, чтобы калима «Ля иляха иляллах» воссияла на земле так же, как на небесах. Самым великим пророком является тот, кто больше всех осветит эту калиму и докажет недостатки всех ложных божеств посредством своих сил и знаний. После того, как он доказал все это, он оставил как признак своей победы калиму «Ля иляха иляллах, Мухаммада Расулюллах», недостойного поклонения, кроме Аллаха, и Мухаммад его посланник. Он не изрек калиму «Ля иляха иляллах», не приведя доводов в первую очередь. Он доказал ложность этих божеств. Он изрек: «Посмотрите, ведь Всевышний Аллах разрушил все доводы и силы ваших богов. Он научил нас калиме «Ля иляха иляллах, Мухаммаду Расулюллах» для того, чтобы мы вечно помнили эту истину». Тысячи идолопоклонников увидели превосходство калимы «Ля иляха иляллах, Мухаммаду Расулюллах» во время победы мусульман над Меккой. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в тот момент, обратившись к Абу Суфьяну, спросил: «Разве для тебя до сих пор не раскрылась истинная суть калимы «Ля иляха иляллах»?» Абу Суфьян ответил: «Теперь суть этого раскрылась для меня полностью, поскольку если бы было какое-то другое божество, кроме Всевышнего Аллаха, оно бы помогло нам. Мы имеем 360 идолов, которым мы поклоняемся. Если бы они обладали какой-либо силой, они должны были бы помочь нам». Отвечая на возражение одного из наших противников, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: «Вы говорили, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, что удаляются грехи того, кто произнес калиму «Ля иляха иляллах, Мухаммаду Расулюллах». Это правда, и это абсолютная истина. Будет спасен тот, кто уверует в то, что Бог един, и у него нет сотоварищей, и в то, что посланник Аллаха Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, был ниспослан этим могущественным и единым Богом. Никто под небесным сводом не обретет спасение из-за самоубийства кого-то. Глупым является тот, кто думает, что не сможет обрести спасение посредством калимы. Однако недостаточно произносить ее только языком. Необходимо признать Всевышнего Аллаха единым и не имеющим сотоварищей. Необходимо признать, что Всевышний Аллах не спаслал Мухаммада, избранника, мир ему и благословение Аллаха, для спасения этого мира от заблуждения.
Это такая вера, посредством которой удаляется духовный мрак и эгоизм, вместо которого вселяется единобожие, которое полностью охватывает сердце человека, и с этого момента начинается его райская жизнь. Нужно понять истинную суть калимы «Ля иляха иляллах Мухаммаду Расулюллах», и с этого момента уже в этой жизни начинается райская жизнь человека. Вы уже наблюдали, что мрак не может оставаться там, куда проникает свет. Когда свет калимы «Ля иляха иляллах» проникает в сердце человека, мрак удаляется из его души. Суть греха состоит только в том, что человек начинает подчиняться страсти своей души из-за ослушания, и такой человек будет грешником. Калима «Ля иляха иляллах» согласно арабским словарям означает, что кроме Аллаха для меня нет возлюбленного иного Бога, Господина, которому я подчиняюсь и к которому я обращаюсь. Если в человеке возникает такое состояние, то, несомненно, его райская жизнь начинается уже в этой жизни, и Всевышний Аллах начинает прощать человека уже в этой жизни. Далее, разъясняя суть калимы «Ля иляха иляллах», Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: истина заключается в том, что Всевышний Аллах дал многие повеления, выполнение которых не под силу каждому человеку, например, совершение паломничества в Мекку. Совершение паломничества обязательно для того, кто имеет достаточно финансовых средств для этого. Кроме этого, его путешествие должно быть безопасным. Он должен оставить достаточно средств для того, чтобы его домочадцы не испытывали трудностей в его отсутствие. Он может совершить паломничество, если будут соблюдены все эти условия. Также есть повеление о закате, налоги в пользу бедных людей. Закат может платить тот, кто имеет достаточно средств для того, чтобы платить его. Также и в совершении пятикратной молитвы при определенных обстоятельствах вносятся изменения, например, во время путешествия молитвы сокращаются. Существует только одна вещь, которая не изменяется ни при каких обстоятельствах. Это калима «Ля иляха иляллах Мухаммаду Расулюллах». Нет Бога достойного поклонения, кроме Аллаха, и Мухаммад его посланник. Это и является основной вещью, все остальное является ее завершением. Без поклонения Богу единобожие никогда не получит своего завершения. Это говорит о том, что человек, который говорит «Ля иляха иляллах Мухаммаду Расулюллах», будет искренним в своем признании только тогда, когда все это он проявит на практике. То есть он действительно докажет, что у него нет иного возлюбленного, желанного и вообще какой-либо другой цели, кроме Всевышнего Аллаха. То есть недостаточно произносить калиму «Ля иляха иляллах» только языком. Нужно проявлять суть этой калимы на практике. Необходимо выполнять свои обязанности в отношении Всевышнего Аллаха и людей на практике. Если человек желает обрести довольство Всевышнего Аллаха, он должен поступать согласно истинной сути учения калимы «Ля иляха иляллах».
Он не будет лжецом в своем признании, если проявит свою веру практически, то есть все его мирские вещи должны быть сожжены. В его вере возникает состояние своего рода небытия, и поэтому из его уст изливаются слова «Ля иляха иляллах», «Нет Бога, достойного поклонения, кроме Аллаха», и слова «Мухаммад, его посланник», является второй частью этого послания. Эта вторая часть свидетельствует об образце, ибо образец облегчает каждую трудность, и пророки приходят в качестве образца. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был совокупностью всех совершенных образцов, в нем были собраны образцы всех пророков. Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, наставляя нас, изрекает: обрести пользу от формального баята, обета верности, невозможно, поскольку можно обрести только в том случае, если человек полностью избавится от своего эго и с любовью и с искренностью будет вместе с тем, кому он принес баят, обет верности. Лицемеры были лишены веры из-за того, что не имели искренней связи с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и у них не было истинной любви и искренности по отношению к нему. Поэтому произнесение калимы лишь на словах «Ля иляха иляллах» не принесло им никакой пользы. Необходимо укреплять эту связь. Если человек, ищущий знаний, не увеличивает свою связь и не стремится к этому, его жалобы бесполезны. Следует с любовью и искренностью увеличивать свою связь. Человек по мере своей возможности в поступках и в вере должен стараться стать похожим на своего наставника. Ваша страсть обещает вам долгую жизнь. Однако это обман. Вероятность этого далека от абсолютной. Следует как можно скорее склониться к поклонению и правдивости. Необходимо с утра до вечера держать отчет перед Богом. Хузур поясняет: нужно анализировать себя, в какой степени мы поступали согласно учению калимы «Ля иляха иляллах». Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрекает: под этим я не имею в виду, что мусульмане стали ленивыми. Ислам никого не делает ленивым. Вам тоже следует заниматься своей торговлей и своей работой, но мне не нравится, что у вас не находится времени для Бога. Да, во время торговли занимайтесь торговлей, и бойтесь Всевышнего Аллаха и во время занятия торговлей, чтобы ваша торговля также стала одним из видов поклонения Аллаху. Но не пропускайте молитву, когда наступает ее время. Вы должны отдавать предпочтение религии перед любым делом. Этот мир не должен быть вашей главной целью. Вашей главной целью должна быть религия, и тогда все ваши мирские дела станут религиозными. Посмотрите на жизнь сподвижников, посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Они не оставляли Всевышнего Аллаха даже в самые трудные для себя времена. Во время битвы, когда начинают использоваться мечи, наступает такой страшный момент, что человек, представляя это, невольно содрогается. Сподвижники, да будет доволен имя Аллах, даже в моменты гнева и страсти не забывали Всевышнего Аллаха. Они не оставляли молитвы и возносили мольбы. Сейчас наступило такое злосчастное время, когда прилагаются огромные усилия, произносятся длинные речи, проводятся собрания, на которых разглагольствуют о развитии мусульман, но при этом Богом стали пренебрегать до такой степени, что не стали поминать Его даже по ошибке.
В такой ситуации, когда все их усилия направлены только ради этого мира, как можно надеяться на то, что их стремления принесут какую-то пользу? Помните, развитие не будет до тех пор, пока свидетельство «Ля иляха иляллах» «Нет Бога, достойного поклонения, кроме Всевышнего Аллаха» не проникнет в их сердца, пока на каждую частицу их тела не прольется свет и не воцарится царство ислама. Далее, повествуя о сути калимы и о том, как мы должны поступать согласно ей, он изрекает: «Я уже много раз говорил о том, чтобы вы не радовались, называя себя мусульманами, или тому, что вы произносите калиму «Ля иляха иляллах», «Нет Бога, достойного поклонения, кроме Всевышнего Аллаха». Те, кто читает Священный Коран, хорошо знают о том, что Всевышний Аллах не радуется только словам, поскольку лишь слова не могут создать в человеке что-то особенное. Пока человек не исправит свое практическое состояние, у него ничего не получится. Для иудеев наступило такое время, когда у них остались лишь слова, и они опирались только на слова. Они много чего произносили языком, но их сердца были наполнены разными грязными и ядовитыми мыслями. По этой причине Всевышний Аллах ниспослал на них разные наказания и подверг их различным бедствиям. Он унизил их до такой степени, что в духовном плане превратил их в подобие свиней и обезьян. Теперь здесь следует поразмышлять. Разве они не верили в Тору? Нет, они верили в нее. Они также верили в пророков, но Всевышнему Аллаху не нравилось, что они говорили о своей вере только языком, но их сердца не соответствовали их словам. Следует помнить о том, что если какой-то человек говорит на словах о своей вере в единобожие и никого не приобщает в сотоварищи Богу и верит в пророчество посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и также верит в другие верования ислама, однако, если эти его слова останутся только на его языке, и к этому не будет присоединено его сердце, он не сможет обрести спасение, пока его сердце не уверует в это. Его вера будет истинной тогда, когда он проявит эти аспекты на практике. Пока он не сделает этого, у него ничего не получится. Что значит на практике? В связи с этим Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Я говорю правду. Истинную цель вы обретете только в том случае, если, оставив все, вы полностью сконцентрируетесь на Всевышнем Аллахе, когда вы действительно предпочтете религию этому миру». Помните, вы можете обмануть людей, например, люди могут быть обманутыми тем, что вы совершаете пятикратную молитву или совершаете благие деяния, но Бога обмануть невозможно. Поэтому в ваших деяниях должна быть особая искренность. Это та вещь, которая создает в ваших деяниях красоту и способность. Пока это не будет создано внутри человека, истина будет состоять в том, что он не обретет спасения,
Поэтому посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: тот, кто сказал «Ля иляха иляллах», войдет в рай. То есть тот, кто с искренним сердцем верит в то, что нет Бога, достойного поклонения, кроме Всевышнего Аллаха, войдет в рай. Люди обманываются и понимают это так, что войдет в рай тот, кто повторяет эти слова, подобно попугаю. Если бы в этом заключалась вся суть, тогда все другие деяния стали бы напрасными. Тогда, упаси Аллах, шариат, закон Божий, стал бы бесполезным. Нет, такого не должно быть. То есть его суть должна внедриться в сердце человека практическим образом. Когда в человеке будет создано это качество, такой человек действительно войдет в рай. Он войдет в рай не только после смерти, он будет пребывать в раю, находясь еще в этой жизни. Хазрат Обетованный Мессия мир ему написал также в одной газете: Всевышний Аллах не смотрит лишь на слова, Он имеет связь с сердцем. Это означает, что те люди, которые понимают суть этих слов, внедряют эту суть в свое сердце. И величие Всевышнего Аллаха совершенным образом воцаряется в их сердцах. И такие люди уже вошли в рай. Когда какой-то человек поистине признает свидетельство веры, тогда у него не остается ни одного возлюбленного, ни одного достойного поклонения и никакой цели, кроме Всевышнего Аллаха. Статус Абдал, Кутуб и Гос – это такой статус, когда человек всем сердцем верит в калиму, свидетельство веры, когда он поступает согласно этому, понимая ее истинную суть. Это правдивая вещь, и она понимается легко. Когда у человека не остается иного возлюбленного, достойного поклонения, и главной цели, кроме Всевышнего Аллаха, тогда ему не сможет причинить мучений какая-либо боль или затруднение. Это тот статус, который даруется Абдалам и Кутубам. Они знают, что Всевышний Аллах помогает своим возлюбленным и дарует их сердцам спокойствие. Если человек думает только о Боге, он уже не беспокоится о мирском. Сподвижники очень хорошо поняли этот аспект веры. Нельзя говорить, что этим качеством обладали только кутубы и абдалы. Это качество обрели большинство сподвижников, поэтому Всевышний Аллах сделал их образцом для нас. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему написал: «Не думайте о том, что вы не поклоняетесь идолам, и, вероятно, вы утверждаете, что поклоняетесь Всевышнему Аллаху. Помните о том, что не поклоняться идолам – это дело низкого уровня. Индуисты, которые не знают истины, постепенно прекращают поклоняться идолам. Понятие сущности, достойной поклонения, не ограничивается только идолом или человеком.
Кроме этого, есть и другие сущности, которым поклоняется человек. В Священном Коране изрекается, что страсть души и корысть тоже являются такими вещами, которым поклоняется человек. Тот, кто поклоняется своей душе, подчиняется корысти и страсти своей души и умирает ради этого, тоже является идолопоклонником. Слова «нет» означает отрицание не только какого-то особенного божества, напротив, оно означает отрицание любого божества всякого рода, относится ли оно к божеству души или Вселенной. Оно означает отрицание как явных, так и скрытых в сердце идолов. Например, если человек уповает только на средства, это тоже является одним из видов идолов. Такого рода идолопоклонство подобно туберкулезу, который незаметно губит человека. Поскольку внешних идолов можно узнать сразу, от такого идолопоклонства избавиться очень легко. Я вижу, что десятки тысяч людей избавляются от такого идолопоклонства. Индия стала наполнена индуистами. Разве нынешние мусульмане не были раньше индуистами? Разве теперь они не оставили идолопоклонство? Даже у индуистов есть общины, которые не поклоняются идолам. Однако идолопоклонство означает не только это. Да, это правда, что человек прекратил совершать большое идолопоклонство. Однако существует тысячи идолов, которых он держит у себя под мышкой. От этих идолов не могут избавиться даже те, кто называет себя философом и логиком. Истина заключается в том, что эти черви не могут вылезти наружу без милости Всевышнего Аллаха. Они очень тонкие. Самый большой убыток и вред получают те, кто попал под влияние страха своей души. Они не выполняют своих обязанностей по отношению ко Всевышнему Аллаху и не соблюдают установленных им границ. Таким образом, они нарушают права людей. Это не только непросвещенные люди. Напротив, среди этих людей вы найдете и богословов, и знающих людей. Многие из этих людей называют себя суфиями и правоведами. Однако, несмотря на это, они погружены в эту болезнь. Остерегаться таких идолов будет считаться смелостью. Узнать таких идолов будет являться совершенной мудростью. Это такие идолы, из-за которых у вас возникают ссоры между собой, и по этой причине уничтожаются тысячи людей. Брат нарушает права своего брата. И из-за этих идолов также совершаются тысячи других порицаемых деяний. Эти порицаемые деяния совершаются ежедневно и в каждое мгновение. Они так сильно уповают на средства, что Бог считается ими бесполезной вещью. Очень мало людей, которые поняли истинную суть таухида единобожия. Если это разъясняется людям, они сразу же отвечают: «Разве мы не мусульмане? Разве мы не произносим калиму, свидетельство веры?» Однако очень жаль, что эти люди считают, что для них достаточно произнесения калимы, свидетельства веры, только на словах. Я говорю с полной убежденностью, что человек может обрести мощное развитие и увидеть удивительное проявление могущества Всевышнего Аллаха, если он поймет истинную суть калимы, свидетельства веры, и будет поступать в соответствии с этим. Запомните, я не стою перед вами подобно обычным наставникам. Я не стою перед вами, чтобы рассказывать вам сказки. Напротив, я стою перед вами, чтобы выполнить свою обязанность и донести до вас послание, которое было доверено мне Всевышним Аллахом. Я не обращаю внимания на то, слушают меня или нет, или верят в меня или нет. Вы сами ответите за это.
Моя обязанность состоит в выполнении той обязанности, которая возложена на меня. कि अल्लाह ताला के फजल के सिवा ये कीड़े अंदर से Я знаю, что существует много таких людей, которые присоединились к моей общине и верят в единобожие. Однако с большим сожалением я говорю, что в действительности они не верят в это. Я не верю, что тот, кто нарушает права своего брата, или не оправдывает доверие, или не прекращает совершать порицаемых деяний, верит в единобожие, поскольку это такое благо, что как только человек обретает его, он совершает в себе необыкновенное преобразование. तभी भूल जाते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह का मफहूम। В нем не остается идолов злобы, зависти, злопамятства и лицемерия. И таким образом он удостаивается приближения ко Всевышнему Аллаху. Это преобразование произойдет в нем тогда, и он станет истинным единобожником тогда, когда от него удалятся такие внутренние идолы, как высокомерие, самолюбование, действие на показ, злоба, вражда, зависть, скупость, лицемерие и вероломство. Пока вместе с ним пребывают эти идолы, как он может быть правдивым в своем свидетельстве «Ля иляха илlallah»? Нет Бога, достойного поклонения, кроме Аллаха? कि खुदा ताला को महज एक उज़्व मुतलक करार दे रखा है। Поскольку в этом отрицании главной целью является отрицание всевозможных идолов. बहुत ही कम लोग फरमाया, बहुत ही कम लोग हैं जिन्होंने तौहीद के असल मफहूम को समझा है। अगर उन्हें कहा जाए तो झट कह देते हैं कि हम मुसलमान नहीं और कलमा नहीं पढ़ते, मगर अफसोस तो ये है Одним словом, в этом месяце Рамадан мы должны постараться очиститься от всех этих идолов, чтобы правильно понять и уверовать в суть калимы «Ля иляха илlallah». और अमली तौर पर उस पर कारबंद हो जावे तो वो बहुत बड़ी तरक्की कर सकता है और खुदा ताला की अजीब दर अजीब कुदरतों का मुशाहिदा कर सकता है। ये अमर खूब समझ लो कि मैं जो इस मुकाम पर खड़ा हूँ, मैं मामूली वाइज की हैसियत से नहीं खड़ा और कोई कहानी सुनाने के लिए नहीं खड़ा हूँ, बल्कि मैं तो अदाए शहादत के लिए खड़ा हूँ। मैंने पैगाम जो अल्लाह ताला ने मुझे दिया है पहुँचा देना है। इस अमर की मुझे परवाह नहीं कि कोई उसे सुनता है या नहीं सुनता, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: तुम खुद दोगे। मैंने «Истина заключается в том, что не может обрести пользу тот, кто верит в единобожие только на словах и приобщается товарищей к Аллаху». कि वो मानते नहीं, Поскольку такой человек после того, как он произнес слова «Ля иляха илlallah», нет Бога, достойного поклонения, кроме Аллаха, сразу же делает своим Богом гнев, если случается то, что противоречит его желанию и натуре. कि इसको पाते ही इंसान में एक खारिक आदत तब्दीली पैदा हो जाती है। तौहीद को मानने वाले में तो एक तब्दीली पैदा होनी चाहिए। इसमें बुग़्ज़, Я снова и снова повторяю, всегда помните о том, что пока внутри вас присутствует это тайное божество, вы даже не надейтесь на то, что вы обретете тот статус, который будет дарован настоящему единобожнику. संदी, रियाकारी, कीना, अदावत, हसद, Это можно сравнить с тем, что пока на земле пребывают мыши, не думайте, что вы будете спасены от чумы. अंदर हैं, उस वक्त तक ला इलाहा इल्लल्लाह कहना Точно так же ваша вера находится в опасности, пока эти мыши находятся внутри вас. हमें से हर एक को कोशिश करनी चाहिए इन बुतों से भी अपने आप को पाक करें ताकि ला इलाहा इल्लल्लाह के Внимательно выслушайте то, о чем я вам скажу, и постарайтесь поступать в соответствии с этим. बस ये पक्की बात है कि सिर्फ Сутью моей речи относительно калимы, свидетельства веры, является то, что Всевышний Аллах является для вас сущностью, достойной поклонения, вашим возлюбленным и вашей главной целью. बार बार कहता हूँ कि इस अमर को हमेशा याद रखना चाहिए कि जब तक ये Этот статус будет дарован вам тогда, когда вы полностью очиститесь внутри от всяких порицаемых деяний. जैसे जब तक चूहे ज़मीन में हैं, Когда вы выбросите всех идолов, находящихся в вашем сердце. जब तक ये चूहे अंदर हैं यानी कि बुराइयों के चूहे, उस वक्त तक ईमान खतरे में है। जो कुछ मैं कहता हूँ उसे खूब गौर से सुनो,
और इस पर अमल करने के लिए कदम उठाओ। फरमाया बस कलमा के मुतालिक खुलासा तकरीर का यही है कि अल्लाह ताला ही तुम्हारा माबूद और महबूब और मकसूद हो, और ये मुकाम उसी वक्त मिलेगा जब हर किस्म की अंदरूनी बदियों से पाक हो जाओगे और उन बुतों को जो तुम्हारे दिलों में हैं। Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью проявить особое стремление в последние дни месяца Рамадан, чтобы посредством молитв мы удалили от себя все свои грехи и всякого рода идолов. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью удалить от себя всякого рода скрытый ширк. Пусть Всевышний Аллах станет нашим возлюбленным, нашей главной целью и нашим единственным Богом. Пусть будет так, чтобы мы поняли истинную суть калимы «Ля иляха иляллах», чтобы, когда мы произносили часть калимы «Мухаммаду Расулюллах», перед нами раскрылась вся картина жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Однако этого не может произойти без милости Всевышнего Аллаха. Нам необходимо совершать духовный джихад ради впитывания в себя милости Всевышнего Аллаха. Сейчас мы проводим последние 10 дней месяца Рамадан. Обычно в эти дни ведется много разговоров о Ляйлятуль-Кадр, ночи предопределения. Человек обретает Ляйлятуль-Кадр, ночь предопределения, тогда, когда он постоянно поступает согласно повелениям Всевышнего Аллаха. Это и есть признак того, что такой человек обрел свою ночь предопределения. Некоторые люди говорят, что увидели свет, другие говорят, что видели дождь, почувствовали аромат, однако все это является временным признаком. Вечным признаком Ляйлятуль-Кадр, ночи предопределения, являются святые преобразования в самом человеке. Поступая согласно моим наставлениям, некоторые из наших общин составили 3-дневный план особенного вознесения мольбы, будучи искренними ради того, чтобы была проявлена особая милость Всевышнего Аллаха. Однако не будет никакой пользы в том, чтобы возносить мольбы только эти 3 дня и потом возвратиться к своей прежней жизни. Нужно помнить о том, что Всевышнему Аллаху прекрасно известно состояние наших сердец, ничто не скрыто от Всевышнего Аллаха. Одним словом, если вы желаете провести эти дни в мольбах, обещайте, что вы сделаете свои мольбы постоянной частью всей своей жизни. В этом случае Всевышний Аллах окажет нам особую помощь в удалении мучений, которые причиняют нам наши противники. Иншаллах, Всевышний Аллах станет нашим покровителем. Как я уже говорил, каждый член нашей общины должен совершить в себе святые преобразования. После совершения 3-дневной программы вознесения мольбы, не думайте, упаси Аллах, что Всевышний Аллах не услышит наши мольбы. Всевышний Аллах обещал даровать духовную победу Хазрату обетованному Мессии мир ему, и эта победа рано или поздно обязательно будет достигнута. И она будет достигнута только тогда, когда мы совершим в себе истинные преобразования, поймем суть калимы «Ля иляха иляллах» и сделаем Всевышнего Аллаха своим возлюбленным и главной целью своей жизни. Если мы сделаем своей главной целью не любовь к этому миру, а любовь Всевышнего Аллаха, то мы очень быстро совершим в себе эти святые преобразования. Всевышний Аллах самодостаточен, Его обещание всегда обусловлено, поэтому нам нужно дать обещание постоянно совершать в себе святые преобразования. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрекает, что эти последние 10 дней месяца Рамадан являются спасением от огня ада. Как я уже говорил выше, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек, что огонь ада будет запрещен для того, кто искренне произносит калиму «Ля иляха иляллах».
Все эти изречения обращают наше внимание на то, что человеку необходимо постоянно практиковать это в своей жизни. Согласно словам Хазрата Обетованного Мессии мир ему, практические действия намного важнее произнесения калимы «Ля иляха иляллах Мухаммаду Расулюллах» только на словах. Одним словом, для того, чтобы обрести пользу от последних 10 дней месяца Рамадан и ночи предопределения, нам необходимо поступать согласно истинному учению калимы «Ля иляха иляллах Мухаммаду Расулюллах». Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью провести свою жизнь согласно учению калимы. В эти дни особенно много молитесь за безопасность и укрепление мира во всем мире. Пусть Всевышний Аллах окажет свою милость всему человечеству. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر